Электрическая ножеточка Chef S-Choice. Острые ножи за пару движений. С Chef S-Choice вы навсегда забудете об утомительном процессе заточки ножей старыми способами, порезах, рваных кусках продуктов при нарезке и испорченном настроении при сервировке стола. Быстро заточить ножи на долгие годы можно всего за несколько движений. Достаточно просто включить ножеточку и поочередно плавно провести лезвие ножа через два слота точилки, это занимает несколько секунд и абсолютно безопасно, поэтому Chef S-Choice уже так полюбили пользователи по всему миру. С электрической ножеточкой Chef S-Choice на вашем столе будут только ровно и аккуратно нарезанные продукты. Забудьте про устаревшие способы заточки ножей. Слот номер 1 для предварительной, грубой заточки ножей, а также для устранения мелких сколов и заминов режущей кромки. Слот номер 2 для финишной заточки и полировки ножей. Ножеточка имеет компактный размер и не занимает много места, легко поместится в ящике вашего стола и будет всегда под рукой при необходимости. Для заточки требуется в среднем 30 секунд. Для правки ранее заточенного ножа около 10 секунд. Стопроцентный алмазный абразив рассчитан на долгие годы работы даже при интенсивном использовании. Чтобы заказать электрическую ножеточку Chef S-Choice со скидкой, просто переходите по ссылке в описании к этому видео. Поспешите.